Ремонт стульев в Алмате. Приняли в работу 5 прекрасных стульев. У этих стульев у всех спинки отламываются. Один, как вы можете наблюдать, перевязали скотчем, чтобы как-то он держался. Один вот таким образом отвалился. Он держится на 2 шкантах. И, конечно же, конструкция не такая прочная. В смысле, нагрузку выдерживает, если облокачиваться, но не выдерживает, если она упадет или произойдет сильный удар. Будем делать, чтобы спинка прочно стояла. А если вам нужен будет ремонт стульев в Алмате, обращайтесь, с удовольствием поможем. Меня зовут Тимурлан, я занимаюсь ремонтом стульев 15 лет. Наша мастерская находится в городе Алмате, Жарокова, Хаджанова.